أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Брата Абдуллы бин Раваха, да будет доволен им Аллах, который был отправлен в Хайбар против Усейра бин Ризама в 6 году по хиджре в месяце Шавваль. Повествуется, что после гибели Абу Рафи Саляма бин Хакика иудеи выбрали Усейра бин Ризама своим главой. Обратившись к иудеям, он сказал: «Клянусь Богом, когда бы Мухаммад или какой-либо его сподвижник не был отправлен к иудеям, они всегда достигали успеха в том, чего они желали». Теперь я сделаю то, что не смогли сделать мои сотоварищи до меня. Иудеи спросили его, чего он желает. Он ответил: «Я отправлюсь к племени Гатфан и, собрав их, отправлюсь к Мухаммаду, мир ему и благословение Аллаха. Я нападу на их дома». Нападающий на дом своего противника непременно достигнет какой-либо части своей цели. Иудеи сказали: «У тебя хорошие намерения». Таким образом, он отправился к племени Гатфан и к другим племенам и стал побуждать их к битве с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, узнал об этом, он отправил в месяц Рамадан Хазрата Абдуллу бин Раваха вместе с 3 сподвижниками в разведку. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад подробно написал следующее. Когда посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщили об этих обстоятельствах, он немедленно отправил сподвижника Ансара по имени Абдуллах бин Раваха, да будет доволен им Аллах, вместе с 3 другими сподвижниками в Хайбар и повелел им скрытно отправиться в путь, выяснить положение дел и быстро вернуться. Поэтому Абдуллах бин Раваха, да будет доволен им Аллах, и его спутники тайно собрали сведения обо всех обстоятельствах и деталях, и, убедившись в правильности сообщений, вернулись домой. На самом деле, Хазрат Абдуллах бин Раваха и его спутники, проявив бдительность, обошли близлежащие крепости Хайбара, вплотную подошли к местам встречи Усайра бин Ризама и узнали лично от Усайра и его спутников об их планах против посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В те дни немусульманин по имени Хариджа бин Хусейл случайно прибыл в Медину из Хайбара и, подтвердив слова Абдуллы бин Раваха, да будет доволен им Аллах, сказал: «Я оставил Усайра в том положении, когда он собирал свои войска для нападения на Медину».
После этого подтверждения посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил 30 сподвижников под командованием Абдуллы бин Раваха, да будет доволен им Аллах, в Хайбар. Точные указания посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, которые он дал этой группе при отправке, установить невозможно. Тем не менее, из разговора, который состоялся между Абдуллой бин Равахой, да будет доволен им Аллах, и Усайром бин Ризамом в Хайбаре, становится очевидным, что желание посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, состояло в том, чтобы призвать Усайра в Медину и договориться о взаимном урегулировании, благодаря которому можно было бы прекратить это злодеяние и установить мир и безопасность на этой земле. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, настолько желал этого, что даже если бы это означало принятие Усайра в качестве лидера области Хайбар, он был бы готов сделать это при условии, что тот воздержится от дальнейших злодеяний против ислама. Когда войско Абдуллаха бин Раваха, да будет доволен им Аллах, достигло Хайбара, прежде всего, во время их беседы они взяли с Усайра бин Ризама заверение о мире и безопасности. Это свидетельствует о том, что в то время угроза возросла настолько, что мусульмане полагали, что, возможно, во время самого обсуждения Усайр проявит вероломство. Усайр заявил, что не будет действовать вероломно, но чтобы сохранить собственное достоинство, он потребовал аналогичного заверения и от Абдуллы бин Раваха, да будет доволен им Аллах. Однако тот факт, что Абдуллах бин Раваха, да будет доволен им Аллах, был первым в этом вопросе, ясно показывает, от кого исходила реальная угроза. В любом случае, после этого соглашения, Хазрат Абдуллах бин Раваха, да будет доволен им Аллах, начал обсуждение с Усайром. Суть этой беседы заключалась в том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, хотел заключить с ними соглашение о мире и безопасности, чтобы прекратить взаимную вражду, и лучшим способом для этого было бы то, чтобы он приехал в Медину и лично поговорил с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он верил, что если им удастся заключить подобное соглашение, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отнесется к ним по-доброму и, возможно, даже примет его в качестве официального вождя Хайбара. Усайр был доволен этим предложением, или он так просто выразился, однако в то же время он собрал иудейских вождей и попросил их совета в этом вопросе, заявив, что это предложение было представлено мусульманами и спросив, как ему следует поступить. Иудеи, ослепленные невежественной враждой, в целом возразили против этого предложения. Более того, чтобы удержать Усайра от его заключения, они сказали: «Мы не верим, что Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, примет тебя в качестве лидера Хайбара». Усайр, который был более осведомлен о положении дел, остался тверд в своем намерении и сказал: «Вы не представляете, как Мухаммаду, мир ему и благословение Аллаха, надоела эта война, и в своем сердце он желает положить конец этому конфликту любой ценой». Поэтому Усайр бин Ризам собрался отправиться в Медину вместе с Абдуллой бин Равахой, да будет доволен им Аллах. И так же, как Абдулла бин Раваха, да будет доволен им Аллах, он тоже взял с собой 30 иудеев. Когда эти две группы покинули Хайбар и достигли места под названием Каркара, которое находилось на расстоянии 6 миль от Хайбара, намерения Усайра изменились,
Или, возможно, если он и вынашивал злые намерения, то теперь наступило время для их осуществления. Поэтому во время разговора он очень ловко потянулся к мечу одного очень уважаемого человека из мусульман по имени Абдуллах бин Анис Ансари, да будет доволен им Аллах. Абдуллах сразу же понял, что намерения этого несчастного человека были иными, поэтому он быстро пришпорил своего верблюда пяткой и погнал его вперед. А затем повернулся к Усайру и сказал: «О, враг Божий, ты хочешь предать нас?» Абдуллах бин Анис, да будет доволен им Аллах, повторил эти слова дважды, но Усайр не ответил и не стал оправдываться. Вместо этого он приготовился к войне. Возможно, это было предопределенным указанием иудеев на тот случай, что если возникнет такая ситуация, то все должны броситься на мусульман. Поэтому в том месте между иудеями и мусульманами вспыхнула битва. Хотя обе стороны были равны по численности, и иудеи уже были морально подготовлены, у мусульман совершенно не было намерений воевать, но милость Аллаха была такова, что хотя некоторые мусульмане были ранены, обошлось без жертв, в то время как каждый иудей почувствовал вкус своего горького предательства и был убит. Когда эта группа вернулась в Медину, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был проинформирован о положении дел, он поблагодарил Бога за возвращение мусульман и сказал: «Благодарите Бога за то, что Он спас вас от этого жестокого народа». В связи с этим событием различные христианские историки утверждают, что группа Абдуллы бин Раваха, да будет доволен им Аллах, вывезла Усайра и других из Хайбара с намерением убить их в пути, когда представится такая возможность. Однако это утверждение не более чем неприятная демонстрация западного упрямства. Как уже говорилось выше, в истории нет никаких доказательств того, что мусульмане отправились туда с таким намерением. На самом деле, если задуматься и отбросить другие свидетельства, то одних только слов Абдуллы бин Аниса «О, враг Божий, неужели ты намерен предать нас?», а затем слов посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, «Хвала Аллаху за то, что Он спас вас от жестокого народа», достаточно, чтобы доказать, что намерения мусульман были совершенно чистыми и мирными. Все, что произошло, было лишь результатом вероломства, которое иудеи намеревались совершить против мусульман в соответствии со своими привычками. По милости Божьей это обернулось против них. Одним словом, так закончился этот военный поход. Также состоялся военный поход Омар бин Умайя Замри против Абу Суфьяна. Ибн Хишам и Табари пишут, что это событие произошло в 4 году по хиджре. Однако Ибн Саад пишет, что оно произошло в 6 году по хиджре. Алама Касталани и Зуркани отдавали предпочтение мнению Ибн Саада. Хазрат Мирза Башир Ахмад написал, что, по его мнению, это событие произошло в 6 году по хиджре. Подробно об этом повествуется следующее. Среди историков существует разногласия относительно даты этого похода. Ибн Хишам и Табари записали дату как в 4 году по хиджре, а Ибн Саад в 6 году по хиджре.
Алама Касталани и Зуркани отдали предпочтение повествованию Ибн Саада, поэтому я также упомянул его среди повествований 6-го года по хиджре. Воистину, Аллах знает лучшее. Байхаки также поддержал детали повествования Ибн Саада, но на основании этого повествования нельзя установить период, в который состоялся этот поход. Повествуется, что Абу Суфьян, обратившись к некоторым людям из курайшитов, сказал: «Разве среди вас нет ни одного, кто бы мог бы убить Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, когда он находится на рынке?» Таким образом, один из бедуинов пришел к Абу Суфьяну и сказал: «Ты можешь считать меня самым мужественным человеком? Я самый сильный и быстрый. Если ты поможешь мне, то я отправлюсь к нему. Я могу напасть на Мухаммада». Мой кинжал подобен клюву стервятника. С этим кинжалом я нападу на Мухаммада. После этого я присоединюсь к какому-нибудь каравану и обгоню их, поскольку я отлично знаю дорогу. Абу Суфьян сказал: «Именно ты и являешься нашим товарищем». Таким образом, Абу Суфьян распорядился приготовить для него верблюда и поклажу в дорогу и сказал ему: «Никому не раскрывай свою миссию». Он выехал из Мекки ночью, и спустя 5 суток, на 6-е сутки, он прибыл в местность под названием Харра. Харра – это черная и каменистая земля. Медина находилась между двумя черными и каменистыми землями. Одна из них называлась Западная Харра, а вторая – Восточная Харра. Таким образом, он добрался до Медины и стал расспрашивать людей о посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. После этого, узнав о местонахождении посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он пришел к нему. В это время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился в мечети племени Бану Ашхал. Увидев этого человека, он сказал: «Он не пришел сюда с хорошими намерениями. Всевышний Аллах находится между ним и его намерением». Таким образом, когда он стал продвигаться в сторону посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Усайд бин Хузейр ухватился за край его накидки, и вдруг из нее выпал кинжал. Он стал кричать: «Простите меня, простите меня!» То есть он был пойман. Хазрат Усейд схватил его за горло и затем отпустил. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к нему, спросил: «Скажи мне правду, кто ты?» Он ответил: «Я прошу у вас убежища». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Хорошо». Он рассказал обо всем, о чем говорил ему Абу Суфьян. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отпустил его, и в результате его милосердия он стал мусульманином и сказал: «О Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, я никогда никого не боялся, но когда я увидел вас, у меня сердце ушло в пятки, и я потерял сознание. Я тоже хотел сделать с вами то, чего желали и другие, однако никто из них так и не преуспел в своих планах. Я понял, что вы находитесь под защитой Всевышнего Аллаха. Вы стоите на истине. Всевышний Аллах защищает вас». Войско Абу Суфьяна – это войско шайтана. При этих словах посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, улыбнулся. Этот человек пробыл в Медине несколько дней. Затем, с разрешения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он уехал. В истории этот человек больше никогда не упоминался. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Омара бин Умайю и Салима бин Асляма к Абу Суфьяну бин Харбу. Он сказал им:
Убейте его, как только вам представится такая возможность. То есть, если он хотел поступить так, то таким же должен быть и ответ, чтобы конфликт между ними был разрешен. Ибн Хишам повествует, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил к Абу Суфьяну Омара бин Умайю и Джабара бин Сахра. Таким образом, они оба добрались до местности неподалеку от Мекки. Они спрятали своих верблюдов в долине Яджаджа. Эта местность находилась в 8 милях пути от Мекки. Хазрат Джаббар, обратившись к Хазрату Омару, сказал: «Как было бы хорошо, если бы мы смогли совершить таваф, обход вокруг Каабы, и совершили бы там 2 раката нафиль дополнительной молитвы». Омар ответил: «После ужина мекканцы обычно отдыхают у себя в садах. Если они увидят меня, они сразу же узнают меня, поскольку я известен в Мекке больше редких, черного или белого коня, то есть многие люди знали его». Джабар сказал: «Мы обязательно войдем в Каабу». По словам Омара, он не согласился с ним, и они совершили обход вокруг Каабы и дополнительную молитву. Затем они отправились к Абу Суфьяну. Омар сказал: «Клянусь Аллахом, когда мы шли по дороге в Мекку, один человек узнал меня». Согласно Ибн Сааду, это был Муавия бин Абу Суфьян, который сказал: «Клянусь Богом, Омар бин Умайя пришел сюда не с добрыми намерениями». Он сообщил об этом курайшитам, и они испугались Омара. Они стали искать его. По словам Омара, он обратился к своему товарищу и сказал: «Быстрей уходи отсюда». Таким образом, они быстро ушли оттуда и поднялись в гору. Курайшиты отправились вслед за ними. По словам Омара, когда они не смогли найти их, они вернулись обратно и спрятались в пещере. Там они и переночевали. Утром к ним пришел один человек из числа курайшитов. Согласно Ибн Сааду, его звали Убайдулла бин Малик бин Убайдулла бин Тайми. Однако, согласно Ибн Исхаку, его звали Усман бин Малик Абдулла. Он пас своего коня возле этой пещеры. По словам Омара, если бы он увидел их, он поднял бы крик, и они были бы схвачены и убиты. Омар сказал: «У меня был кинжал для убийства Абу Суфьяна. Я вытащил его и ударил им этого человека в грудь. Он закричал. Мекканцы услышали его крик. После этого я вернулся в пещеру. Услышав его крик, люди быстро собрались вокруг него. Они спросили его, кто его ранил. Он ответил: «Омар бин Умайя», и сразу умер. И он не успел рассказать им о нашем местонахождении. Я обратился к своему товарищу и сказал ему, чтобы он бежал отсюда, и он бежал оттуда верхом на своем верблюде. После этого я прибыл в местность Заджан. Заджан – это гора, которая находится в 12 милях от Мекки. Затем я вошел в пещеру. После этого я вышел оттуда и прибыл в местность Арач. Арач – это долина между Меккой и Мединой, где останавливались караваны. Затем я добрался до местности Наки. Наки находится на расстоянии 2 суток пути от Медины. Согласно Ибн Хишаму, в этой местности Омар увидел 2 людей из числа неверных, которые были отправлены в разведку курайшитами. Омар, обратившись к ним, сказал: «Сдавайтесь в плен», но они отказались. Он убил одного из них стрелой, второй сам сдался в плен. Он привел его в Медину связанными. Он не просто так сдался в плен, а сражался с ним. Одним словом, Омар рассказал обо всем этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, улыбнулся и вознес мольбу за Хазрат Омара бин Умайя. Существуют разные повествования в связи с этим походом. Ибн Хишам, Ибн Касир и Табари повествуют, что этот поход состоялся в 4 году по хиджре. В связи с этим также упоминается о снятии из дерева тела Хазрата Хубайба бин Ади. Хазрат Хубайб после события Ражи был взят в плен и продан в Мекке. Курайшиты убили его, подвязав на дереве.
Однако Ибн Саад не упоминал о снятии его тела с дерева в связи с походом Умара бин Умайя. Повествование Ибн Саада об этом выглядит более достоверным, поскольку в книгах по истории отдельно упоминается о группе, которая была специально отправлена для снятия с дерева тела Хубайба. Зуркани тоже был согласен с таким мнением. В связи с походом Умара бин Умайя в конце было написано, что для снятия тела Хубайба бин Ади посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрата Зубайра и Хазрата Мигдада. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб в своей книге «Жизнеописание печати пророков» также написал, что в связи с походом Умара бин Умайя не упоминается никакого случая снятия с дерева Хазрата Хубайба бин Ади. Он написал об этом следующее. После поражения в битве Урва курайшиты Мекки пылали огнем гнева, и особенно гневался Абу Суфьян, поскольку он был вождем Мекки. Он постоянно горел этим гневом, и в результате он не смог вытерпеть и стал говорить об этом людям. Неверные особенно выступали против посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. इन नौजवानों ने इस ख्याल को सुना और ले उड़े। उनको पसंद आया ये कि अभी ज़्यादा दिन नहीं गुजरे थे कि एक दिन एक बदवी नौजवान अबू सुफियान के पास आया और कहने लगा कि मैंने आपकी तजवीज़ सुनी है। Однажды Абу Суфьян подумал, что все их планы и битвы не дали никакого результата, и поэтому он решил составить такой тайный план, посредством которого можно было бы покончить с Мухаммадом, мир ему и благословение Аллаха. Он знал, что у Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, не было личной охраны, и он всегда ходил по улицам Медины без охраны. Он 5 раз в день посещал свою мечеть, и во время поездок у него тоже не было охраны, поэтому это была хорошая возможность для его убийства. Эта мысль Абу Суфьяна день за днем укреплялась. Однажды он высказал свое мнение перед молодыми курайшитами. Он спросил их: найдется ли среди вас мужественный человек, который смог бы пойти и тайно убить Мухаммада? Мы знаем, что он ходит по Медине без охраны. Этим молодым людям мысль Абу Суфьяна понравилась, и спустя несколько дней к Абу Суфьяну пришел один бедуин и сказал: «Я вас понял. Я очень крепкий и опытный в таких делах человек. Я могу напасть внезапно и с большой силой. Если вы мне заплатите, то я смогу убить Мухаммада. У меня есть кинжал, который я могу пронести тайно. Я могу убить его и присоединиться к какому-то каравану, и мусульмане не смогут захватить меня. Кроме того, я хорошо знаю дорогу в Медину». Услышав об этом, Абу Суфьян очень обрадовался и сказал: «Именно тебя я и искал». Он дал ему припасы в путь, резвую верблюдицу, и сказал, что все это должно сохраниться в тайне, и никто не должен знать об этом. Этот бедуин передвигался только ночью, а днем он отдыхал. Таким образом, за 6 дней он добрался до Медины и узнал о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился в мечети племени Бани Абдуль-Ашхаль. Он направился прямо туда. В эти дни в Медину прибывало много гостей, и мусульмане не могли отнестись к нему с подозрением. Однако, как только он вошел в мечеть, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Этот человек пришел сюда с нехорошим намерением». И он услышал эти слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и поэтому быстрым шагом направился в сторону посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, но его схватил один из вождей ансаров по имени Усайд бин Хузейр. Он обыскал его и нашел у него кинжал. Когда он повалил его на землю, этот наемный убийца стал кричать: «Ты ранил меня! Ты ранил меня!» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «Говори правду, с каким намерением ты пришел сюда?» Он ответил: «Если вы сохраните мне жизнь, я скажу правду». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал:
«Если ты скажешь правду, мы сохраним тебе жизнь». После этого он обо всем подробно рассказал. Он назвал даже сумму, которую должен был заплатить ему за это Абу Суфьян. После этого он еще в течение нескольких дней находился в Медине и затем с радостью и по своей воле принял ислам. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, узнал о намерении Абу Суфьяна, он пришел к выводу, что и мусульмане всегда должны знать о намерении и тайных планах неверных. Он отправил в Мекку Сальму бин Ашляма и Омара бин Умайю с Замри и сказал им: «Если вы получите возможность покончить с Абу Суфьяном, сделайте это». Однако, когда эти сподвижники достигли Мекки, курайшиты проявили осторожность, и эти сподвижники, с трудом сохранив свою жизнь, вернулись в Медину. На обратном пути они встретили двух лазутчиков курайшитов. Эти лазутчики были посланы с целью узнать о тайных планах мусульман. Вполне возможно, что они были посланы с целью убийства посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Однако эти два сподвижника узнали об их планах и хотели схватить их, и они сразились с ними. Один из них был убит, а другой был взят в плен и доставлен в Медину. Иншаллах, об остальном я расскажу в следующий раз. Я часто обращаю ваше внимание на мольбы в связи с положением в Пакистане. Там условия жизни становятся очень тяжелыми. Похоже, что там исполнительные органы и правительство стали игрушкой в руках экстремистских мулл. Раньше они разрушали минареты и мехбары наших мечетей. Однако только вчера под предлогом строительства дороги они прислали уведомление о том, что хотят снести наши объекты с помощью бульдозеров. В этом месте находилось место для омовения. Однако, когда они прибыли туда с бульдозером, то под влиянием мулл они полностью снесли целую мечеть. Эта мечеть была исторической. Она была построена еще до раздела Индии и Пакистана. Ее построил Хазрат Чодри Зафруллах хан Сахиб, да будет доволен им Аллах. Одним словом, сегодня они уже дошли до такой степени. Пусть Всевышний Аллах охватит их, чтобы все их злые замыслы вернулись к ним самим. Мусульманам Ахмади в Пакистане необходимо много молиться. Обратите на это особое внимание. Также сейчас речь идет о заключении мирного договора по Палестине. Некоторые говорят, что уже заключили договор, другие говорят, что еще нет. Однако, как бы то ни было, там до сих пор происходят инциденты. Некоторые люди уже радуются в связи с этим соглашением, однако они должны понимать, что нельзя верить силам Даджала. Они говорят одно, а делают другое. Поэтому еще рано радоваться. Нужно молиться за это. Мусульмане тоже должны проявить мудрость в отношении своих прав. Пусть Всевышний Аллах поможет мусульманскому народу обрести разум. Сегодня я упомяну некоторых покойных членов нашей общины. После пятничной молитвы я совершу их джаназа-гайб, погребальную молитву в отсутствии покойного. Первый покойный, уважаемый шейх Мубарак Ахмад Сахиб, Назир Диван Садар Анджуман Ахмадия Рабва. Он умер 11 января в возрасте 77 лет. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. Покойный был Муси. Он был мусульманином Ахмади с рождения. Его дед, шейх Мухаммад Дин Сахиб, принес обет верности в 1938 году. Его дед был из Катанангала, Батала, округа Гурдарспур. После получения степени бакалавра, начиная с 1966 года по 1981 годы, почти 15 лет он прослужил в средней школе Талим аль-Ислам. После этого, когда государство конфисковало наши школы, он работал в других государственных образовательных учреждениях. Он прослужил в общине почти 40 лет.
В 1982 году он посвятил свою жизнь служению религии, и Хазрат, третий халиф обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, одобрил его посвящение. Затем в этом же году Хазрат, четвертый халиф обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, назначил его на должность заместителя руководителя дирекции по проведению столетнего юбилея Всемирной Ахмадийской мусульманской общины. Затем он был назначен на должность заместителя руководителя Вакиль-уль-Мал. Он также служил на посту дополнительного руководителя Назир Байтуль-Мал. После этого он служил на посту руководителя Назир Байтуль-Мал. Затем он прослужил на посту руководителя отделения бракосочетания. После этого он прослужил на посту руководителя Назир Диван. Он также прослужил в таких вспомогательных организациях общины, как Худамуль Ахмадия и Ансаруллах. Его племянник и зять Хасан Махмуд Сахиб пишет: «Он имел прочную связь с институтом Ахмадийского халифата и всегда назидал нас в этом. Он также наставлял нас в том, что миссионерам не следует вмешиваться в финансовые вопросы. Он был очень активным в совершении намаза. Он до конца своей жизни совершал все молитвы в мечети. На каждом собрании он всегда наставлял поддерживать прочную связь с Ахмадийским халифатом. Он всегда возносил мольбы за то, чтобы его дети поддерживали прочную связь с Ахмадийским халифатом. Он говорил мне, что он никогда ничего не скрывал от халифа времени. Он говорил, что даже если поступал неправильно, он все равно писал об этом халифу. По его словам, он поступал так, чтобы исправить свои ошибки и обрести пользу. По милости Всевышнего Аллаха он прекрасно выполнил свои обещания, посвятившего свою жизнь служению религии. Он служил вместе со мной в Садар Анджуман Ахмадия, и я сам свидетель этого. Он всегда был примером в том, как ставить религию выше этого мира, как жить скромной жизнью и как отдавать все свое время служению религии. Часто случалось так, что после служебных поездок он служил в офисе и затем снова отправлялся по служебным делам. Он всегда старался каким-то образом служить общине. Кто-то из его детей советовал ему немного отдохнуть. Он также болел. Он отвечал: «Я отдохну только после своей смерти». Те, кто служил вместе с ним, были рады служить с ним. Он всегда проявлял заботу о них. Он рассматривал каждое дело и старался выполнить его. Он рассматривал даже личные нужды других. Он очень любил изучать книги. Я всегда видел его занятым изучением книг. Он очень глубоко изучал книги Хазрата Обетованного Мессии мир ему и Мальфузат. Он также наставлял в этом и своих детей. Он очень хорошо знал систему общины. Он также обладал способностью принятия решений. Всевышний Аллах одарил его многими прекрасными качествами. Во время рассмотрения нормативов общины в Садар Анджуман Ахмадия, членом которой он являлся, он всегда давал очень разумные советы. Саид Дауд Ахмад Сахиб, инспектор Байтуль-Мал Карачи, пишет: «Я почти 23 года прослужил под его руководством. Он всегда относился к нам с любовью и милосердием. Он всегда разъяснял нам, если у нас были какие-то недостатки. Он всегда оценивал нашу хорошую работу. Каждый сотрудник офиса считал, что у него есть особая связь с покойным шейх Сахибом. Он очень внимательно следил за личными проблемами каждого своего сотрудника и всегда старался оказать посильную помощь. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Он оставил супругу, 6 дочерей и 1 сына. Второй покойный и уважаемый Мухаммад Мунир Адельви из Катара. Он умер несколько дней назад в возрасте 76 лет. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. Он оставил 3 сыновей и 1 дочь. Все они проживают в Катаре. Муслим Дабори Сахиб пишет:
Я и мой брат приняли Ахмадият посредством него. Он был активным миссионером, ученым, автором знаний о проповедовании. बाल मुबल्लग मुकर्रर दानश्वर अहमदी तबलीगी अलूम के मुसन्निफ थे 1984 के शुरू में बैत की जब उन्होंने हज़रत खलीफा मसीह राबिर रहमतुल्लाह से मुलाकात की В начале 1984 года покойный принес обет верности и встретился с Хазратом четвертым халифом обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха. После этого он в течение длительного времени проживал в Лондоне и принимал участие в телевизионной программе «Встреча с арабами» на спутниковом канале MTA. Он также занимался переводом некоторых программ и написал больше 10 книг. 7 книг из них были на тему проповедования Ахмадийской мусульманской общины. Он пришел поздно, но сделал многое. Он служил на посту секретаря по проповедованию, воспитанию и образованию в общине Сирии. Десятки людей приняли Ахмадият посредством него. Посредством него в селении Машраб была создана община. Однажды противники сожгли его автомобиль. Из-за его проповедования и участия в собраниях противники пожаловались на него правительству, и в 1989 году вместе с другими членами нашей общины Машраб, он на несколько месяцев был заключен в тюрьму. После ухудшения положения в Сирии, вместе со своей семьей он переселился в Катар. Президент общины Сирии Васим Сахиб пишет: он написал несколько книг, которые обогатили библиотеку общины. Он изложил учение общины простыми и понятными словами. Посредством него многие люди приняли Ахмадият. Басиль Адельви Сахиб пишет: он отдал всю свою жизнь служению Ахмадияту. Он очень сильно любил институт Ахмадийского халифата. Он перевел с английского на арабский язык высказывания Хазрата четвертого халифа обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха. Он был муджахидом Ахмадията. Он посвятил свою жизнь ради распространения и проповедования Ахмадийской мусульманской общины. Он стал средством руководства для многих мусульман Ахмади в Сирии. Он побывал в разных странах с целью проповедования. В 2013 году из-за положения в стране он переселился из Сирии в Катар. Там он продолжал писать статьи об Ахмадияте и халифате посредством Фейсбука. Он всегда поддерживал прочную связь с заинтересованными лицами. Он был хорошим оратором. С помощью священного Корана и сунны посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он доказывал истинность Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Он также перевел несколько книг о защите и величии Ахмадийского халифата с английского на арабский язык. Он посвятил свою сущность, язык, перо и жизнь проповедованию и защите истинного ислама Ахмадията. Благодаря его принятию Хазрата обетованного Мессии, мир ему, он претерпел много трудностей и страданий от своих родственников и других людей Дамаска, Сирия. Еще один человек пишет: «Я узнал об Ахмадияте посредством Адельви Сахиба. Уважаемый Халид Азам Сахиб получил книгу покойного на тему Даджала. Эта книга мне очень понравилась. Эта книга изменила все мои верования. После этого я прочитал его книгу «Убийство отступника», затем книгу о джиннах. После этого я связался с ним по телефону и вместе с Халидом Азам Сахибом принял Ахмадият. Когда покойный узнал об этом, он очень обрадовался. Президент общины Катара доктор Имран Рахман Сахиб пишет: покойный был очень скромным человеком. Он имел прочную связь с системой общины. Он очень сильно любил институт Ахмадийского халифата. Он проявлял почтение необыкновенным образом. Он регулярно слушал проповеди и другие программы на MTA. Он всегда был в первых рядах в финансовых пожертвованиях. Он всегда первым старался оплачивать чанду, взносы. За несколько дней до своей смерти он позвал к себе меня, миссионера, финансового секретаря, и сказал:
Я хочу оплатить чанду в Вакфе Джадид, возьмите, пожалуйста. В 1988 году он повторно был заключен в тюрьму в Сирии. फिर लिखा है किसी ने इनके बारे में कि आपको शाम के टीवी प्रोग्रामों में बार मुतवज्जो किया गया जहां आपने इस्लाम में मुर्तद की सज़ा की मानियत पर मुमताज़ उलमा से बहस की। इस बात पर आपको जान से मारने की धमकियां भी मौसूल हुई। Еще один человек пишет: мы приглашали его несколько раз для участия в телевизионной программе в Сирии, где он вместе с ведущими богословами Сирии проводил дискуссии на тему «Запрет наказания за отступничество в исламе». После этих программ ему стали поступать угрозы лишения жизни. Некоторые из них были опубликованы в интернете. У него на Фейсбуке была страничка, на которой он опубликовал изречение Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Эту его страницу просматривали как мусульмане Ахмади, так и не Ахмади. Он прожил всю свою жизнь, оставаясь верным своему перу и своим словам. Основная цель его жизни была в передаче благой вести Хазрата Обетованного Мессии мир ему и в распространении истинной религии Аллаха. Там, где ему предоставлялась возможность, он рассказывал о пришествии истины Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Пусть его дети продолжат его благие деяния. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Третий покойный Абдуль-Бари Тарик Сахиб, руководитель компьютерного отдела фонда Вакфе Джадид Рабва. Он умер несколько дней назад. Инна лиляхи ва инна илейхи раджун. Президент фонда Вакфе Джадид пишет: в их семью Ахмадият пришел посредством его прадеда, уважаемого Чодри Мухаммад Яр Сахиба из Гатиалия, округа Сиалкот. Он принял Ахмадият посредством письма в 1903 году. Дед покойного Чодри Гулям Кадыр Сахиб был мусульманином Ахмади с рождения. Покойный окончил магистратуру по компьютерным технологиям. После этого он работал в Карачи. Там он заболел раком. Один раз он выздоровел, но после этого снова заболел. Он написал Хазрату четвертому халифу Обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, который назначил ему гомеопатические препараты и посоветовал попробовать и другие способы лечения. Он также написал заявление о посвящении своей жизни служению Ахмадияту, истинному исламу, и Хазрат четвертый халиф Обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, одобрив его заявление, назначил его для служения в фонд Тахрики Джадид и затем в фонд Вакфе Джадид. Покойный компьютеризировал все офисы общины в Рабве, и не только в Рабве, но и в Нигерии и Бенине. Он компьютеризировал ахмадийские больницы. Врач больницы Кану в Нигерии пишет: когда мы хотели компьютеризировать больницу, другие специалисты попросили за это $1000. Однако покойный приехал к нам на месяц и все сделал. Он оставил мать, супругу, одного сына, 5 братьев и сестру. Когда он заболел раком, он пообещал посвятить свою жизнь служению религии после выздоровления. После выздоровления он прослужил в течение 21 года. Он служил днем и ночью без личной корысти. Он установил пример для тех, кто посвятил свою жизнь служению религии. Он до конца своей жизни прослужил в центральном офисе Ансаруллах. В день своей смерти он готовился пойти в офис Ансаруллах, но перенес инфаркт и скончался. Президент Ансаруллах доктор Султан Сахиб пишет: он был очень преданным общине и институту Ахмадийского халифата. Он полностью исполнил обещание посвятившего свою жизнь служению религии. Он чувствовал себя счастливым в своем служении общине. Он был всегда рад выполнением своих обязанностей. Однажды некий человек, обратившись к нему, сказал: «Вы многое делаете для людей, ведь за это можно получать плату». Он ответил: «Я посвятил свою жизнь служению ради Аллаха, и вознаграждение я получу от Аллаха». Он прекрасным образом выполнил свои обязанности вакфа. Он был полностью уверен в благословении его вакфа.
Он обещал служить до последнего вздоха, и он исполнил свое обещание. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر